В Петропавловске проживают около 10 тысяч граждан с ограниченными возможностями или 5% от всей численности населения города. По области их 29 тысяч. Уже сегодня решаются многие проблемные вопросы инвалидов, обеспечение занятости, их доступа к социально значимым объектам и транспорту. Один из участников телемарафона Владислав Демьянов, советник Акима Северо-Казахстанской области по работе с людьми с ограниченными возможностями. Область применения труда инвалида очень огромно. Да? Это и творчество, это и спорт, это и активная общественная деятельность, и трудовая деятельность. Эти сферы, они очень важны. И если мы будем так дальше проводить такие марафоны, то я думаю, социальная активность инвалидов будет более высокой. Инвалид тоже может быть успешным человеком с большими достижениями и победами. Это доказал себе и окружающим его людям паралимпиец Павел Сидорчук из Лисаковска Кустанайской области. Целеустремленность и мужество эти черты характера помогли Павлу в жизни, как и участникам телемарафона Петропавловцам Владимиру Эрману и Руслану Долабаеву мастерам спорта международного класса. Я первый раз пришел, со стыда чуть не сгорел, спустился, снял протезы, вон они мои ноги. И здесь был главный Валера Мельничук, он занимался штангой, бодибилдингом, он мне, правда, поддержал, молодец, сразу, говорю, да не стесняйся, не стесняйся, и как-то ребята все пошли навстречу, ну, как бы все меня приняли, что я даже как-то не ожидал, я поначалу, ну, все равно первая тренировка прошла так скромно, вторая, третья, а уже через неделю... Туда дальше я другу сказал, что сюда хожу Леша Лукухину. Ну и Леха подтянулся сюда. В телемарафоне принимал участие член Общественного объединения Шансы из Акмолинской области инвалид второй группы Орал Кабылов. По его словам, одна из самых серьезных проблем сегодня ⁇ трудоустройство. Уже третий год я пытаюсь найти работу. Все только обещают, что возьмут на работу. А когда видят, что я инвалид, сразу отказывают. Это очень тяжело. Надеюсь, что после телемарафона я найду работу. В числе участников и героев телемарафона представители исполнительной власти, предприниматели, педагоги, спортсмены, учащиеся. Те, кто ежедневно, превозмогая боль, проблемы и трудности, приходят на свое рабочее место, в спортзал, в танцкласс со своей активной жизненной позицией. Здоровому духу и не Несекаемая энергия этих людей может позавидовать каждый. Индира Калиева аппарат.